Опять рукожопые строители запороли очередной ремонт. Здесь стяжку не долили, не хватило смеси. Инсталляция не закреплена. Использована штукатурка цементная и гипсовая. Экипы цементной штукатурки установлены на гипсовое вяжущее, что запрещено. Потом все будет отслаиваться и трещать. Самое интересное, это вот эта дверь для гномиков за инсталляцией. Рабочие демонтировали часть стены, а за ней находится инженерная шахта с общедомовым стояком канализации. А заделывать они ее даже и не планируют. Вот такой ремонт.